Всем привет из Киева, меня зовут Оксана, и сегодня я вам расскажу... По вашему начальному образу. Всем привет из Киева, меня зовут Оксана, и судя по вашим письмам... <свы> Всем привет из Киева, меня зовут Оксана, и сегодня я продолжу таки делать аудиоприколы, так как, судя по вашим сообщениям, вы по ним уже соскучились. Только одна мысль о вышивке у моих знакомых. Продать, продать. Вот так и хочется сказать, вышите и продайте, а меня не трогайте. Они не понимают, что когда вышиваешь картину, то она уже как ребенок. И вышиваю не просто так, а для дома. Да, я очень понимаю тех, чьи родственники и друзья недоумевают, как можно отдавать такие деньги за тряпочку и нитки. Другие спрашивают, зачем считать клеточки на схеме, ведь можно самой нарисовать и вышить. Зачем зрение портить? А знакомая моей тети, она художник-самоучка, спрашивает, а рисовать ты умеешь? Я отвечаю, что нет у меня таких способностей. Говорит, ну не может быть, раз ты такие картины вышиваешь, цветы плетешь, значит и рисовать умеешь. Объясняю, что работаю по готовой схеме. Она, нет, ты попробуй. Как-то соседка увидела вышитую икону бисером и говорит, вышивай и продавай. Я в ответ, за сколько? Мне всегда сложно оценить свои работы, потому что они для меня бесценны. Она, ну, рублей за тысячу, это при всем при том, что я набор за полторы купила. Вышивала плюс багет, выгодное предложение. Поэтому я работы просто дарю. А для чего все это нужно? Только что на кухне готовила, а по телеку фоном фильм идет, услышала, зачем люди занимаются искусством, потому что это единственный способ оставить свой след на Земле. Мой муж думает, что у меня запасов на несколько месяцев, я скромно молчу, не говорить же, что на несколько лет. Мой папа часто по долгу службы ездит в командировки в Одессу, и я его очень просила купить мне там станок для вышивки, мол, там дешевле, чем у нас в городе. А так как папа очень далек от вышивки и, естественно, понятия не имел, какую функцию выполняет станок, то, конечно, подумал, что станок будет делать все за меня он с самым серьезным видом глянул на меня и сказал вот ты попа ленивая тебе лишь бы ничего не делать вручную вышивай мой муж увидев что я сижу за вышивкой обязательно спросит и тебе не надоело все бы ничего но этот вопрос он задает ежедневно так и хочется в него иголку воткнуть я как то раз пришла в магазин и спросила у продавщицы есть ли иголки для восемнадцатой канвы на что она мне ответила нет закончились но может быть вы хотите приобрести станок для вышивания думала упаду от смеха а в самом деле не от игл, ну что ж придется станок брать а мой молодой человек когда узнал что я вышиваю попросил сделать для него что нибудь особенное в итоге успела сделать нашивку как раз к его дню рождения он гордо разглядывал и попросил пришить на куртку теперь все друзья достают меня вопросом а металлику слабо Дело в том, что на нашивке вышита эмблема группы Red Hot Chili Peppers. А друзья гитаристы, и когда играют на улице, то всегда найдется подвыпивший человек, который спросит, а металлику слабо сыграть? Нашла в интернете работу, в которую влюбилась с первого взгляда. Схема, правда, ужасная, сканирована из журнала. Решила отнести файлы в фотосалон. Думаю, пусть резкость увеличат, ну и еще что-нибудь сделают. Распечатают в цветном формате, и, может, вышивать легче будет. Прихожу, забираю, и что я вижу? Три сотрудника фотосалона вокруг стола что-то рассматривают. Увидев меня, один из них протягивает мне мою распечатку и говорит, Ваши картинки готовы. Я объяснила, что это схема для вышивки, и вы не поверите. Но трое молодых людей так и не поняли, зачем точечки, квадратики, ромбики и так далее. Один учил, ну берете, например, синюю нитку и шьете то, что на картинке синее. Ну вот ромбики-то зачем? Он, оказывается, считал, что картина шьется по обложке, ну на которой изображен конечный результат. И еще удивлялся, вот дураки, крупнее что ли сделать не могут, ведь проще будет. Я сейчас начинаю заболевать вышивкой бисером. Хочу попробовать. Мужа потихонечку подготавливаю к этому, сказала, что хочу набор купить, который стоит около полутора тысяч. Он ухмыльнулся и сказал, чтобы делала, что хочу, и выписывала, что пожелаю. В конце, когда я уже начала потирать свои загребущие ручонки, он добавил, чтобы я не забыла выписать еще кое-что. На мой удивленный и радостный вопрос, что именно, он ответил «губозакаточную машинку, да подороже, покачественнее». Я тогда чуть под столом не очутилась от смеха. С таким серьезным лицом он это произнес. Вышиваю в комнате и иногда хожу к маме на кухню показать, что получается. Так и в этот раз. Стояла возле нее, тыкала иголкой в вышивку и причитала, что мне ниток не хватает. В набор мало положили. Тут заходит папа и с восхищением восклицает. «О, так ты еще и на ходу вышиваешь!» Это он думал, что я устала и пошла по квартире гулять, вышивая. Смеялись с мамой долго. Когда я только-только начинала вышивать, я никак не могла понять, как и многие мальчики, как я погляжу, что такое паспорту. Если вспомнить вокруг света за восемьдесят дней, Жюля Верна, можно вспомнить славного малого паспорту, сопровождающего Филиаса Фога. И до сих пор вспоминаю с улыбкой свою оплошность. Знаете, как в фильмах, когда ловят за изменой, виновник говорит, «Дорогая, это не то, о чем ты подумала, между нами ничего нет». Так вот, меня парень ругает за вышивку. По причине того, что я порчу зрение, и пару раз у меня даже капилляры на глазу лопались. И каждый раз, когда он заходит в комнату и видит, что я опять взялась за вышивание, я сразу говорю, «Дорогой, это не то, о чем ты подумал». Или «Меня подставили, подбросил кто-то эту вышивку». Это уже как в криминальных фильмах. Он смеется и говорит, ну что с тобой делать? Так недавно я записалась на курсы по шитью, и преподавательница у меня спросила, есть ли у меня хоть какой-то опыт в шитье. И тут я по привычке резко вскрикнула, я не шью, что-то вроде я ни при чем, я не виновата. Вся группа засмеялась. А подружкам, когда отвечаю на вопрос, чем же я занимаюсь в свободное время, что мне никогда не скучно, Начинаю рассказывать про шитье, вязание и, конечно, любимую вышивку. Так они на меня смотрят, как на психически больную. Тебе заняться больше нечем? Им непонятно, как это может нравиться, да и вообще, это же сложно. Какой же это отдых? Ты скорее конкретно поработала, а не отдохнула. Мой знакомый мои вышивальные интернет-общения называют коврик.ру. Про заразность. Вот пришла я на новую работу месяца два тому назад. И уже за эти два месяца все девчонки вышивают. Недавно сидим на работе, погода на улице ну просто не передать. Одна девочка говорит: Эх, погода какая на улице, а мы тут сидим, домой бы и вышивать. А когда я первый раз принесла свою вышивку на эту работу показать, это была бабочка Димовская Travel Memories. Один мужик все смотрел, смотрел, а потом изрек: Да, мне терпения на одни усы хватило. Я на работе одна, к счастью, сижу, зато весь обед и с утра полчаса до начала работы под носом начальника тыкаю иголкой в ткань. У всех приходящих мой вид вызывает умиление. Первый год, как я прибыла в Америку, муж переживал, что у меня нет друзей и старался мне найти русских подруг. Нашел двух через своих сотрудников на работе. У кого-то где-то рядом соседи русские жили, ну и познакомил на мою голову. Пока они не знали, что я вышиваю, все было спокойно. Когда узнали, что я не работаю, а вышиваю, то такое началось. Одна все время звонила и спрашивала. «Ну что, все хреном груши околачиваешь? Это значит вышиваешь?» Я ей с упрямством отвечаю. «Нет, я вышиваю». Она в ответ. «Ну тогда тебе нужно продавать свои работы. Чего у мужа на шее сидишь? Навышивай побольше штук так сто и иди на базар. Здесь есть огромный базар, где люди продают свои старые вещи или рукоприкладные произведения. Я ей говорю, я не хочу продавать свои вышивки, каждая для меня дорога по-своему. А она каждый раз, а если муж помрет, что делать будешь? Я ей, муж с хорошим здоровьем и не старик, чтобы помирать. И что ты все время каркаешь, на его голову смерть кличешь? Ну и тут начинаются истории о том, как многие ее молодые знакомые померли. Вот уже год ни одна, ни другая мне не звонят и слава богу. Муж больше русских подруг мне не ищет. А американские знакомые, мужчины и женщины, большинство из них, проявляют интерес, спрашивают, как долго я вышивала ту или иную работу, и часто задают тот же вопрос, а продаешь? Но больше из любопытства, сколько такая работа может стоить. Отвечаю, нет, не продаю. Одна знакомая с пониманием произносит, правильно, это внукам останется, будут помнить, какая русская бабушка была талантливая. Мой папа при виде меня вышивающей всегда говорил, «Опять вышиваешь кружева на соснах?» Откуда он взял такое выражение, неизвестно. Еще папа думал, что вышиваю я по фотографиям. То есть смотрю на фотку и вышиваю от фонаря. А посмотрев оформленные работы, говорил, «Да их продавать надо уже!» Странно, что я вышивкой никого не заразила. Видно, что люди и хотят что-то вышить, да думают, что терпения не хватит. Гениальная фраза моего мужа, решившего показать свою эрудицию в области вышивки крестом. Только вышивальщица поймет, что выражение тупа как иголка ⁇ это похвала. Я с подругой была в осадке, а ведь похвалил. Ну как вам понравился этот выпуск? Если да, обязательно ставьте лайк, покажите мне, что я не зря тут дружусь. И напоследок озвучу вам еще одну историю. Неделю назад у наших друзей была свадьба. Зная о симпатии невесты к моему увлечению, вышила им контурную парочку с памятной надписью. Вставила в багет, получилось стильно так, подарила прямо на банкете. Молодожены были очень довольны, Ну, как полагается, гости в подпитии сбежались посмотреть на такое чудо. Пальцами трогали, ногтями ковыряли, вопросы смешные задавали, я отвечала. А надо заметить, контурная парочка сильно была похожа на самих молодоженов. Когда все угомонились, подходит ко мне один парень, пьяный гость. Видимо, слово «вышивка» ускользнуло от его слегка ослабленного алкоголем внимания. «Так ты, значит, художница? Красиво рисуешь?» «Ну, не совсем, я больше иголкой работаю». И не дает закончить, кричит. «Йо, ты татуировщица! Круто!»